Сесть в космос. Не знаю почему. Я много просто смотрел фильмов э -э, про космос. А потом я передумал, и меня когда отец позвонил и сказал, а приготовь мне что-нибудь покушать. Ну я сообразил и приготовил. И получилось неплохо. И я подумал, почему мне не стать поваром? На земле и в небесах нет душе покоя, Мы бежим, закрыв глаза, Следом за любовью, Через пропасть пустоты Высведет дорога, И бетонные мосты нам помочь не смогут. Пустото солнце, так может только сиять любовь. наш замок, замок золотой, воздушный замок. День земной наступает вечер, легкий замок, словно сон вновь уносит ветер, мы лицом к лицу судьбой, грубой и жестокой, над коварной пустотой, снова одиноки. Но в мире сложном нам жить поможет одна любовь. одна любовь. И мы, как прежде, с надеждой вечной и снов и слов свой замок строим вновь. Воздушный замок мой. Ней соби ты обери, треба и ты пере. Her güzelsin. ya gel bana sadece sadece ya önce başkası almak Зараз попробуємо всі разом. І ой, мамо ще кайди, браво, ой, мамо щекайди, шикиди. Ще, ой, мамо ще кайди, ми Ах, я на а адже. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба, друзям всім своїм. І повернуся знов туди. Без коли зірка ще Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба, друзям всім своїм. Go! mm в жизни бывает путей. Есть те пути, что влекут все сильнее и сильнее. Но сердце все громче зовет тебя, зовет тебя. В тот путь, где сияет мечта твоя. Пусть жизнь твоей всегда. Звезда мечта, дорога счастья, она пусть ведет тебя. сегодня высказываем благодарность Международному благотворительному фонду «Взгляд» за то, что они родили эту идею, за то, что они эту идею воплотили в жизнь. Надеемся, что не только в Керчи, но и во всех городах Украины. Но еще раз говорю, что с удовольствием ждем организаторов фестиваля Международный благотворительный фонд «Взгляд» в городе Керчи. И надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Я хочу, чтобы э, такие фестивали проводились в каждом городе. Вы хотите? Да. да. Огромко. А да. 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 Каждому счастья, любви, удачи. Вы очень хорошие. Девчина, девчина, юна, весна. Звідки приходить, никто не знает. Звідки приходить, никто не знает. Девчина, девчина, юна, весна. На улице дети привязывали записанные на листе бумаги свои мечты к шарикам и отпускали в небо. Не остались без подарков и организаторы фестиваля. Воспитанники Черниговской школы-интерната подарили им сделанный собственными руками плакат, на котором написали «Сердца отданы навеки вам». Каждый ребенок на плакате оставил свой отпечаток руки. В обведенный контур дети вписали слова благодарности организаторам фестиваля. В красивый бумажный кораблик они положили записки со своими мечтами. Спасибо! Что бы вы хотели пожелать организаторам этого фестиваля? Большое спасибо, чтобы они не болели, чтобы были счастливы. Чтобы денег было много. И чтобы семья была счастлива. Дети с разных уголков Украины подружились друг с другом. И в день отъезда им не хотелось расставаться. Но в их сердцах осталась надежда. Ребята верят, что их мечты обязательно осуществлятся. На фестиваль, на встречу, мы осуществляем все мечты. Я хочу, как и свои друзья, чтобы они сюда тоже приехали и побыли на море. Я первый раз была на таком большом море. И я хочу, чтобы все ребята тоже поехали на такое море. И я в следующем году тоже, чтобы поехала на такое большое море.